я смотрю, конечно, часто вашу передачу, и ну, много вы полезно несете. Но от нее как бы тоже никакого получается толка. Мы только высказываемся, предположим, да? А в основном-то, ну, действия никакого. Наша правительство, как бы, оно все равно не смотрит, не слышит, не интересуется то, что вы там им посылаете. Положили и забыли. Вот что волнует, что никому мы не нужны, как бы. Хотя я живу в Харькове, у нас, допустим, пока сейчас все спокойно и так далее, но с другой стороны, ведь никто действительно не хочет... Просто вот війна, это, ну, как бы, агрессия агресія проти она же нічого хорошого не принесет нікому абсолютно Людмила, А який який тоді ви шлях бачите для того, щоб налагодити діалог? Ну тобто, якщо наша студія, якщо ви говорите про те, що наша студія не дає результатів, ну, які ваші пропозиції? Ну що правильно. робити? Якщо ваша не дають, так мар ну, мої пропозиції. Ну як вам сказати? Може бути, якщо дійсно антитерористична операція. прекратиться и примет ли, допустим, вот эти люди, которые там бастуют, опять же, никто не знает, одни говорят одно про них, другие говорят другое, причем жители как-то разделились, не поймешь. Поэтому для того, чтобы что-то сказать, наверное, надо было бы там находиться людям из правительства и так далее, и как бы решать вот эти вопросы уже вот так, потому что ну, невозможно, это же ну, люди гибнут. Пускай они там террористы, не но они же гибнут. И те, и вот эти мальчишки, которые там находятся, тоже гибнут. И опять же, мне непонятно, зачем опять <laughs> западных ребят посылать на восток тоже какой-то кошмар. И еще больше обострять обстановку этим. Понимаете, вот у меня такое мнение почему Не знаю. Понятно, Людмила, а скажите, а вы уверены в том, что если бы ну, если АТО остановится, то и Ну, наверное, кровопролитие? наверное, не на 100% ну, процентов на 90, наверное. Хотя там уже так все глубоко зашло. Там, по-моему, эти люди, которые с оружием бегают, они, по-моему, уже ничего не собираются останавливать. Как-то вот двоякое у меня такое складывается. Людмила, в Харькове яка зараз ситуация? Ну, в Харькове, ну, нормально. Единственное, что погода портится, ну, тоже неплохо, потому что дождь нужен. А так, в общем-то, у нас спокойно, я сегодня через центр проезжала, у нас обычно там стоят, ну, хоть кто-то стоит, то ли с георгиевскими, то ли с желто но сегодня в центре ничего не было, все было спокойно. Людмила, мы искренне желаем вам, вам мира, пусть в вашем доме, пусть в вашем городе, пусть в вашем будет. регионе будет мир и покой, и пусть там никогда не гремят выстрелы. Спасибо большое, Людмила. Людмило, дякуємо вам. Дякуємо за те, що подзвонили. Друзі, ну це була Людмила. А насправді, мені здається, що не дивлячись на те, що Людмила і мабуть. Більшість наших глядачів нині вже починають зневірюватися в тому, що діалог і в цій студії можливий. Але мені здається, що коли ми просто б'ємо в одну точку, ми просто б'ємо і намагаємося своєю розмовою тут справді зробити так, аби нас почули, аби вас почули через наш канал. Тому мені здається, що ми досягнемо своєї мети, якщо ви будете активними. Паску ми впевнені, що только действие приведет к результату. Бездействие уж точно не приведет к результату. Ну и, как говорится, вода камень точит.